Адам Аснук. Цветы. Читает Павел Беседин. О чувства первые, цветы весенних дней, свое чарует вас душистое дыхание. Таитесь робко вы в тени густых ветвей и мните, что далек час близкий увидания. Вот летние цветы. Что радуги пестрей, о близости конца, исполнены сознания. Пьют жадно солнце свет, тепло его лучей, но вот еще цветы, цветы воспоминания. То астры грустные, с тревожною тоской, за жизнь ведут борьбу с дождями, бурей, мглой, суровой осени, безрадостной. Унылой, вокруг все цвело, лишь над холмом повис печали верный друг. Зеленый кипарис, смирение дерева, надежды над могилой.